Красной девицы! Здравствуйте! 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 Есть у нас два молодца, одному из которых пора силу, волю и мудрость обрести, чтобы из юноши в мужчину превратиться. Путь нелегкий, нужно слабость побороть, смелость обрести, страх преодолеть, глаза ему смотреть научиться. Себя старого забыть, новым родиться. А кто в сей путь отправится, мы с вами решим в борьбе честной. А ну-ка, добрые молодцы, зовите своих товарищей верных, да на подмогу. Ну, подожди, богатыря в дружину набирать. Богатырь, пойдешь? Пойдем. Нам богатыри нужны. Нам богатыри, девицы чуть позже. Девицы чуть позже. Богатырь, пойдете? Идем, идем. О, нет, ты кайф. И пример, богатырь. Богатырь, пойдешь? Богатырь, а ты пойдешь со мной? Пойдешь? Идет. О! Смотри, какой здоровый. А? Вырастили? Выкормили? Богатыри! Есть богатыри еще? Богатыри! Да что ж ты себе все здоровых-то берешь, а? Что ж ты? А ну, богатыри, пацаны! Богатырь, давай за меня! О! Почему? Ну-ка, пойдем на сцену. Пойдем. Гляди, какая дружина. Смотри больше. Да много, погоди, много. Ну-ка, богатыри, есть еще. Жоч. А? Под руки. И друг напротив друга вставайте. А ну-ка. И друг напротив друга вот так. Хорошо. Прекрасно. Ближе, ближе. Стенка на стенку. А чья дружина победит, тот молодец в путь отправится.
Не кусаться, не драться, только толкаем друг друга. Хорошо, отправляемся. Раз, два, три! Земля русская, поддержим богатырей, а? Хорошо. Давайте теперь испытаем 9 красных. А ну-ка, по 2 девицы напишите. 9! Пойдем! По 2 девицы! И вот ты, давай! Не бойся, мы с тобой далеко не уйдем, рядом с тобой. Вот у меня есть 2 девицы. Пока все, девицы, пока все. Пока все. У меня есть 2 девицы. А? Нашел чем хвастаться. Давай. Готовы? Одна девица берет веновку руки, а другая идет. Мы с тобой сейчас... На другой край реки, где у нас кончается река. Река у нас кончается, а куда кончается? Бежим, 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 бежим. Хорошо, готовы? Сейчас мы будем с вами по реке венки пускать. Река готова? Да. Река готова, хорошо. А здесь на том берегу венки ловят и сюда бежим. Понятно? Здесь понятно? Нам все понятно. Готовы? Да. Готовы? Готовы теперь? Точно? Хорошо. Раз, два, три! Не пугай людей, не пойдут. Кто не побоится, самое опасное испытание. Богатыри, а? Богатыри нужны. Богатырки? Богатырки тоже пусть. Богатырки, это не наши земли. Ко мне-то почему никто не идет? Страшно, что ли, а? Мне богатыри нужны! А потому что ты и так самый здоровый. Да уйди ты, что ж ты? Что, никто ко мне не пойдет? Чтобы не девицы собрались, кровь. Девицы, у меня девицы на речке только. Ну, бери, хоть девицы идут. Против них девицы? Да вы что? Мы же... Вон ты, что ты делаешь? Ну, как бы, по колонке не видать. Давай, Сергей, собирай. Давайте, пора, давайте. Давай. А нам ничего не страшно. А ну, девицы, кто хочет? Давайте. Девицы. Тоже. И вот, давай, поможем, следом пойдем, да в беде не бросим. Приглядывать станем, а коль помощь наша понадобится, за него вступимся, доброй постоим. Согласны? Да! Ну тогда путь! Ай, в лугах и я в лугах, у ветра быка я замирала.
Е-е-е-ой, травкой замерло полы. Глаз не смыкаю. А сегодня не изловлю, пиши пропало. Богатыри могучие, девицы раскрасавицы, не оставьте в беде Ивана Царевича. Помогите горю моему. Повадился кто-то из царского сада яблоки золотые красть. Ну и наказал мне мой батюшка, царь Берендей, в 3 ночи изловить похитника. Да только где же его изловишь, когда смерть как спать хочется? А сегодня не изловлю, женит он меня на Василисе Премудрой, в наказание. А я жениться смерть как не хочу. Я же еще мир-то не повидал, по свету-то не нагулялся, уму-разуму не научился. Богатыри могучи, девица раскрасавица, уж коли я засну, коли схрапну, глазки закрою, вы ногами топайте, вы руками хлопайте, по имени меня окликайте, а спать не давайте. Уговор? Да. Уговор? Да. Это уговор. Иван Царевич! Принцесса, тримай на секундочку. Фу. Ай, лука, лука, фу ты! Да будь ты кто сон!
сонным зельем ополивать. Богатыри могучие, девица раскрасавица. А в этот раз мы с вами хитрее будем. Я засну, глазки закрою, схрапну, слюнку пущу. Вы ногами топаете, в ладошки хлопаете, по имени меня окликайте. Я проснусь, а вида не подам. На? Пусть ворон думает, что я и вправду сплю. А коли подберусь я к нему поближе, вот тут-то я его хвачу. Тут-то я его поколочу, будет знать, как эти яблоки из царского сада красить. Запнулся. А в казане заморские стран дальних, и ковров парящих, и коней говорящих, и белых сметливых, и орехов изумрудных, а только вот такого чуда я отродясь не видел. Вот шельма яблоки не жрет и выбрасывает, а? Ну, держись, воровка! Оставила. Ой, женит меня батюшка. Ой, как пить дать женит. Побегу я из дому. Да за 3-9 земель искать раз чудесную жар-птицу. А покуда не найду ее, не вернусь назад. Умру в поле, да не в бабьем подоле. Уж лучше дикими зверями быть заеденным, чем на премудрой жениться. Конь мой! Добрый конь! Елисей! Я травкой за миру улай. Страшновато. А? О, и вправду. Смотрите, дерево какое, а? На дерево сберусь, да ночь-то пережду, как говорят. И утро, вечер. Мудренее, да.
Какая почудилась. Яблоки подпорчены, что ли, были, а? Oh,